мы стоим у края пропасти. Смотрите, беспилотники уже залетают глуб страны. В Курской области враг захватывает все новые территории. Я не понимаю, почему нас не возмущает матери, почему вас не возмущает, что ваши дети там гибнут. И есть разница, твоя страна. Вы твоя страна. Це моя страна. У Москві жінка переплутала з таджичкою мешканку Дагестану, одягнену в хіджаб, і почала висловлювати претензії до зовнішнього вигляду дівчини. Розуміння між опонентками не сталося, і тоді жінка спробувала вибити телефон із рук мусульманки, адже дівчина увімкнула камеру мобільного телефону і почала знімати незнайомку. Жінка говорила, що не можна ходити вулицею в такому вигляді. А чоловіки її народності. чипляются до наших девочек. Бабушка его да. убила. убила, убила Мы а не таджики. А вы поддерживаете а вы. это, понимаете? Мы не поддерживаем вы это. понимаете, вы со своим уставом в чужую страну приехали. Сперва изучите наш устав. Вы со своим уставом идите в свою страну. У нас в Российской Федерации свобода религии и свобода выборов вы не можете здесь вести себя, как вам нравится. Хорошо. Я вас Потому слышу. что ваши мужчины начинают вот наших женщин. Понимаете? Да, хорошо. Они я себя неправильно ведут. Да, все понимаю. Вы очень нахуй себя ведете. Вы а? какую меня трогаете? Что вы делаете? Успокойтесь. Сейчас что что вы нарушаете. Вы с ума сошли? телефон потеряешь. Ты отсюда! Хочешь, Хамите меня. нам! Хами. Кому я хамила? Кто я вам сказала? сказала! Хотите, вам сказали, нам не нравится, что вы себя так Какая вам разница вообще? Не есть, есть разница! Это моя страна! что Это моя это это страна. страна! Это моя страна, а не ваша. А вы здесь себя ведёте, Ваши мужчины преступники. Да, да, хорошо. Расскажите это мужчинам. Сил нет вас терпеть. Спасибо, Спасибо большое. Закінчення конфлікту на камеру не потрапило. Варто зазначити, що дівчина з Дагестану, який є частиною Росії, загалом на болотах ісламофобія, тобто ворожість або страх по відношенню до релігії ісламу і мусульман, набирає просто вже колосальних масштабів. От до прикладу, 91% опитаних москвичів негативно ставляться до гіджапу. За даними The Moscow Times, гасло «Росія для русських знаходить підтримку 43% москвичів, а з 2023 року. В мечетях Москви та Московської області розпочалися поліцейські рейди для перевірки документів на наявність нелегальних мігрантів. ОМОН у Котельниках та спецназ грім у Дзержинську зайшли у мечеті у взутті прямо під час п'ятничної молитви і не дали мусульманам завершити її. А ось так виглядає вже більшість російських двориків. Росіяни скаржаться, що вже і на дитячих майданчиках дітей вчать намаз робити, і що вони від цього усталі. От, будь пожалуйста. Опять все работает. Время работы до 18 часов. Свет там горит. Продолжает работать. Дверь открыта. Пожалуйста. пожалуйста, приїхали на этой машині. Зашли і пошли. Заяву кажуть: пишемо: приїжджають, відловлюють і відвозять. А через тиждень знову те ж саме. Одні пішли, інші прийшли. І скільки років можна це терпіти? Запитують росіяни у різних пабліках. А це ось у Москві, водій Узбек відмовився вести єврея, бо він сповідує іудаїзм. плюс, да. Прикольно. Просто потому що євреї, да? А, а, вы, а вы кто по нации? Узбек. Узбек. У меня вот нянечка, лет 8 с нами живет, узбечка, мусульманка. Сын ее намаз делает. Лучший человек на земле. Прекрасно дружим. Вот всегда. уже 7 лет с нами живет. Из Узбекистана. А -а Мусульман. А я же про национальность не чувствую говорю. Вы а -а -а. сказали про еврей. Я про веру, веро, вероисповедание. Иудаизм, конечно. Ну да. Я же про нацию ничего не сказал, правильно? Не, вы ну, говорите про евреев. Ну. Это нация? Еврей? Да. Конечно, это нация, что это? Ну, узбек, это нация. Да. Но мусульманин это вероисповедание. Да. Я еврей, это нация, но из вероисповедания это иудаизм. Ладно, Аллах вам судья. А ще на Росії починається масові невдоволення кремлівським режимом, і народ вимагає негайної відставки всього уряду. Адже вже місяць Курська область поступово звільняється, а російських чоловіків стає лише менше, а економіка летить просто у прірву. Там запрещено говорити, скільки там погибло людей. А ви не видите, як ростуть кладбища? Только и читаєш мількава, мількава, мілька, мілька. Мужики остались мілька. почему молчите? Официальные СМИ говорят, что у нас в селах нет мужиков, а мы все молчим, как он будет защищать наши земли, наши границы, когда он дружит с Китаем, который никогда не был нам другом. И сейчас они клацают зубами на наши территории. Так он и сдает, по всей вероятности, целенаправленно, наши территории. Почему вас это не возмущает? Получается, сдаются наши территории. Вот это мое мнение. Потому что закон принят кем, Владимир Владимировичем Путиным, Территории переезжающего развития. Это везде, везде сдача территорий под видом развития туризма. Какой туризм? Почему курс был не защищен? 15 миллиардов выделено денег, чтобы э, защитить границы. Обворованы. Поэтому именно Владимир Владимирович Путин по всей вероятности и создал вот эту секту. Я бы ее еще назвала бы опасной преступной группировкой. И ты туда не войдешь, чтобы навести порядок. Тебя туда не пустят. Вот она кулуарность, вот она э, идолопоклонничество, такого как Путин. Вы одумайтесь, народ. Вы посмотрите на своих детей. Вы хотите им такое будущее, которое им уготовано? И мы миллиарды, миллионы вкладываем в туризм. Какой туризм? У нас лозунг в последнее время, наверное, э, «Увидь Камчатку и умри». Что у нас с техникой творится, с вертолетами? У нас люди падают, гибнут, э, ноги ломают. Это этот туризм вам показать, как выглядит по-настоящему Петропавловск, Камчатский, Елизова, ну Елизова повеселее. Помойка, бездарное руководство, бездарное управление, только по мне отмывание денег. Они для этого сидят там, что ли? Снять их всех тогда всех. Все за собрание, всех депутатов, мелких, крупных, детей, судей, туда же, вместе с детьми, которые за патриотизм выступают. Надо рот открывать. Рот открывать, все то, что там происходит. Есть знакомые в Курске, есть знакомые в Белгороде, пусть открывают рот. Хватит бояться. Они законами нам закрыли рты. Смотрите, посмотрите фильм «Беслан» 10 лет спустя. Кто стоит за этим? А Крокус-Сити все забыли? Как синие кофточки ходили, диктовали, куда и где закрыть, двери какие. Рязанский сахар. Я не розумію, почему нас не возмущають. матери, почему вас не возмущають, що ваші діти там гибнуть. Ще росіяни здається почали розуміти, що щось відбувається не те, адже Путін обіцяв перемогти, а не бути переможеним. Ми стоим у краєпробсті. Смаріть безплотники вже зальтають глоб страны. в Курской області, враг захватывает всього новые території. Получається, для этого було затійне слово, так називаємо. Я как представитель народа выражаю недоверие действующей системе власти. Что за произвол происходит в нашей стране? Получается у нас полицейское государство и запрещено выражать свое мнение. Вопрос к силовикам. Кому вы служите? Кто дал, дал вам команду применять ажиотические методы пыток к мирным невинным женщинам? За что питали трех женщин в Белграде? Никто не наказан. Получается самой системой власти поддерживает эти беззакония. Завтра можем оказаться электронным или в местах массового захоронения. Нас спасет только правда. Говорит только правду. Всем народам. Предательство нашей Родины нашей верхушкой. Кто виноват и кто довел нашу страну до такого нищенского состояния? Люди уже действительно все понимают. И что они готовы действовать. И указаны шаги, что можно сделать чтобы вывести а, наш народ и нашу страну из этого рабского просто положения почему-то президент молчит своими именами он не называет все что сейчас с нами творится то что страна страну нашу он превратил просто в колонию поэтому давайте действовать времени у нас действительно осталось очень мало тем часом над прогнозами генерала Аллаудинова реагирует уже на пропаганда уже одну Швидку перемогу над Украиной уже просто наверить взагалі никто. Интересное заявление, странное при этом, которому, которое хочется верить, но вот как-то не совсем, конечно, получается. Что-то мешает внутри. Специальная военная операция закончится через 2-3 месяца. Это заявление сделал главный в Ахмате, командир спецназа Ахмат, если быть точнее, генерал-майор Аптеа Лудинов вчера. Он подчеркнул, что ситуация находится под контролем вооруженных сил России. Но 2-3 месяца, и главное, вопрос-то остается, а что через 2-3 месяца? Ну, 3 берем, 4 даже, да? До Нового года. Так вот расширим. Что произойдет? Хорошо, мы выдавим противника из Курского региона. Выдавим, окружим или уничтожим. Кстати, есть... Много нареканий к вот этой формулировке «выдавим». Не выдавливать надо противника а уничтожить. Ну, хорошо, уничтожим, выдавим, собственно, не так важно, я не военный эксперт, не будем придираться к словам, выдавим или уничтожим, еще раз повторюсь, совершенно неважно, из Курского региона. Дальше что? Согласитесь, до Киева еще далеко, с какого перепуга киевский режим прямо сейчас возьмет и сдастся, допустим, капитулирует. Ну, вот что должно произойти через 2-3 месяца? Ну, вот, к сожалению, Аптия Лудинов не поясняет. Друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І до наступного випуску.